Добрый день, меня зовут Роман, компания а Класс. Сегодня я хотел бы вас познакомить с креслом под названием Камиль Хром, который находится на хромированной базе. Я думаю, сразу заметили на заднем плане, стоит его маленький собрат. Это тоже модель Камиль, ну ка его конференц-вариант, который как обычно в кабинеты к столам, брифинг приставкам или просто за стол для посетителей. По поводу главной модели. Кресло Камиль это хорошее, достойное кресло на металлической базе. С высокой спинкой для людей выше среднего роста. Классная спинка с таким эргономичным уклоном, который повторяет контуры спины. Очень хорошая, ярко выраженная есть валик для поясницы. Легкая, боковая поддержка по периметру всего кресла. Также в нем, как вы видите, есть интегрированный встроенный подголовник. Опять-таки очень красивый, очень современный такой небанальный дизайн с этим перетяжками красивенькими. По поводу обивки. Данная модель представлена в материале обивки эко-кожа. Эко-кожа это материал современный, эластичный, дышащий, воздух пропускает, то есть летом оно не парит, а зимой наоборот очень быстро нагревается температура вашего тела. Бывают варианты разные, бывают и натуральной кожи, и бывают еще и разные цвета. Это можно выбирать. По поводу посадочки в этом кресле справа есть такой рычажок, с помощью которого оно у вас поднимается, очень высоко поднимается, как видите, при прямом росте метр семьдесят, я сижу в этом кресле, ноги ну, до пола даже не достаю. То есть оно рассчитано на человека явно выше среднего роста. Когда я его максимально вес опускаю, ну, как раз он фиксируется у меня уровень в таком, в котором мне не совсем комфортно. Ну, ничего. Вот это все равно классно, поверьте. Слева есть рычаг, который включает качалочку. Включается такой механизм качания. Качается оно очень глубоко. Потому что в этом кресле ось качание смещено на передний край и там амплитуда качания увеличена. Качается очень глубоко классно. Время качания, если ручку вниз опустить, угловок наклона фиксируется. Если время хотели вернуть в изначальное положение, поднимайте ручку вверх. Но оно сразу вас по спине не бьет. Надо на нее опаркироваться, происходит такой щелчок. То есть все, включил качалка, захотели, в этом состоянии ручку вниз опустили, все, угол наклона фиксируется в рабочем положении. Если время качания, вы качаетесь, оно качается очень жестко у вас, то есть вам неудобно, вам приходится от пола ногами еще отталкиваться, или наоборот качается очень легко, вы чуть ли не выпадаете с него. Для этого есть специальный винт, который находится прямо по центру под сиденьем. С помощью этого винтика вы регулируете пружину, которая отвечает как раз эту, за эту качалку. У этого кресла каркас металл, как я говорил, полностью хромированные подлокотники. Такая же хромированная, блестящая, красивая крестовина. Очень прочная, выдерживает вес до 200 кг. Это кресло по умолчанию всегда идет с какими-то черными пластиковыми роликами. Если у вас покрытие ламинат, паркет или плитка, то есть твердое покрытие, вы хотите, чтобы он у вас не царапал пол и не громко не ездило, есть вариант поставить такие ролики пластиковые с а обезименной каемочкой. Или самый классный вариант, как это такого, потому что красивая крестовина, есть абрезийные ролики с такими металлической накладочкой. Мало того, что, во-первых, оно несла под пол, смотрится очень красиво с этой крестовиной.